Всем привет! Меня зовут Мощина Лариса и добро пожаловать на мой канал. Сегодня, дорогие, я хочу поделиться с вами, как я исключительно народными средствами вернула себе голос и справилась с кашлем. При этом я не доктор и не призываю взять этот метод за основу лечения и пренебрегать обращением к врачам, а просто поделюсь своим опытом для, возможно, какого-то дополнительного облегчения симптомов. Ну, в любом случае, ответственность за себя вы несете сами. Но именно я справилась так. С детства у меня горло и бронхи были слабыми местами. И уже во взрослом возрасте периодически, особенно в весеннее и осеннее время, меня беспокоили боль в горле через день, переходящая в такой сухой затяжной кашель с ночными приступами. Никаких серьезных диагнозов мне врачи не ставили, кроме фарингита и пару раз в жизни бронхита. Итак, очередной раз здесь, в Северной Македонии, у меня начало болеть горло. Первый день чаем с лимоном и липой я м, согревала свое горло, ну, как бы такое согревающее питье принимала. Думала, ничего страшного, чуть-чуть побаливает. На второй день чувствую себя получше, вроде и горло уже проходит. Я решила со шланга, как обычно, помыть крыльцо. И так как у нас в октябре погода, как летом, 25 градусов днем, то, как обычно, в резиновых шлепанцах я быстренько справилась с этой задачкой и, довольная собой, пошла в дом. Удивление пришло, когда через пару часов у меня пропал голос и разразился сильный кашель. К вечеру меня начало потрясывать, но так как здесь люди практически не болеют и до сих пор термометр нам не нужен был, то его, конечно же, не оказалось и в нужный мне момент. Сделав на ночь еще чай, я легла спать. В Минске уже бы давно были закуплены тонны лекарств, разных средств, начиная от постилок антисептических до спреев и разных таблеток от кашля и так далее, порошочков. Температуру померять мне очень хотелось, конечно же. И я ее как бы чувствовала. Но искать градусник у кого-то ночью, ну, было, конечно, неудобно и неловко. Так прошла ночь. На утро я проснулась в добром здравии, от температуры и потрясывания у меня не осталось никакого следа. Единственное, что продолжало беспокоить, это отсутствие голоса и сильный кашель. Так как люди здесь без особой надобности к врачам не обращаются и лечатся по возможности народными средствами, решила и я обойтись ими. Конечно же, я еще и с психосоматическими причинами разбиралась, ну, так как интересуюсь этим направлением. Ну, сейчас продолжу про народные средства. Вечером я проделала такие процедуры. Попарила ноги с горчицей, на грудь я приложила разогретую жировую сетку от теленка. Раньше, когда мы покупали теленка, то я оставила эту сетку и заморозила ее. Если вам неизвестно, то ее используют в кулинарии как оболочку для колбас и рулетов. Но я про нее знаю как средство от кашля еще с тех времен, когда был маленький мой сын, и его прабабушка передавала с деревни эту сетку для лечения кашля. Поэтому я была знакома с целительными свойствами этого продукта. И но думаю, не у каждого она, конечно же, найдется, и при отсутствии думаю, что ее вполне можно заменить горчичным пакетом или перцовым пластырем. И еще на ночь я выпила чашку теплого молока со сливочным маслом и медом. Но ночью мне пришлось пристраиваться сидя, чтобы остановить сильнейшие приступы кашля. Как прошла эта ночь? Ну, она была рябиновой, скажем так.
Утром муж предложил мне выпить натощак ложку оливкового масла. Ну, естественно, хорошего качества, первого холодного отжима. Ну, что я и сделала. Думаю, точно не повредит. Кстати, на утро голос практически восстановился. Далее, в течение следующего дня я чувствовала себя хорошо, но кашель уменьшился лишь слегка. И вечером я повторила тепловую процедуру с жировой сеткой, снова попарила ноги с горчицей. А потом я вспомнила, что можно сделать себе такой напиток, как теплое молоко с куркумой. В итоге я на чашку хорошо прогретого, э, но не очень горячего молока добавила примерно четверть чайной ложки куркумы, треть чайной ложки порошка корицы и чайную ложку меда. Напиток был удивительно вкусным к тому же. И ночью кашель стал реже, хоть и продолжал быть все-таки таким приступообразным. Утром я еще раз выпила столовую ложку оливкового масла, и эта ночь, вот предыдущая, она все-таки стала решающей в моей, не хочу назвать ее борьбой, но назову задачей справиться со своей проблемой кашля. Ну, в принципе, вот и вся история. Еще пару дней такого легкого, редкого покашливания, и я в порядке. Вот. Я еще раз, дорогие, хочу предупредить, что это мой личный опыт и мой личный пример. Каким образом, какими способами лечиться вам, вы решаете сами и берете на себя ответственность. Поэтому всем желаю здоровой осени, берегите себя, пусть тепло вашего сердца согревает вас и ваших близких. Всем пока, до новых встреч!